English. can on come over that? Translator? Yeah. Uh, Mr. Werner, can you tell some about the game? What's the impression? What's your expression about the game? Some words. Um, it was a very physical game. Обе команды показали очень хорошую игру, боролись, что Николай, что и но все-таки нам Удалось сегодня победить, и поэтому такой результат сегодня. Есть вопросы у кого-то еще? Спасибо. Доброе утро. Непростая игра. Волнообразная, да? Отрыв то 10, то минус 1, то 9, то плюс 9 и опять к концу. Uh, Понятно, это говорит о нестабильности о наших действий, о, о чем я говорил в прошлой конференции, потому что мы все еще у нас зрелые в игре. И, конечно, это говорит о том, что такая легкая, не, необычная игра, широкая, команда Николаева, она очень тяжела для противодействия. Если команда вылетает начинает забивать. А мы все знаем, что у Николаева при сильной поддержке трибун всегда этот кураж появляется. Ну, в общем, команда Николаева хорошо сильно играла. Ну, в общем, практически на равные Кирилл, вы вообще изучали нашу команду перед этим? Смотрели, да. ли там с отцом Машем? Да Первая нет? игра, которую мы изучали, да. Ну и что вы, какие вы нас вы увидели отрицательную историю нашей команды? Вот вы как тренер команды соперников. Если вы обратили внимание, мы сегодня играли впервые за 4 года с акцентом на игру под кольцов, да? Мы не играли свою игру, может быть, в этом наш минус Мы старались сыграть под щит непривычно, да. Где-то вы в конце не реализовал два открытых броска, вот уже из под самого кольца по-прежнему это слабое место. Ночью. Но тем не менее мы должны в таком стиле тоже действовать. Это так ответу на ваш вопрос о слабых сторонах. После первой игры вы критиковали Мура, можете ли вы сказать, что проблемы с ним Мура я критиковал за отношение к делу и, так сказать, за звездность которая ну, пришла после турнира в Мариуполе. Когда действительно он сыграл неплохо, и там его признали лучшим центровым. Но парень ходил так, что ног под землей, земли под ногами не было. Да? но сверху все, и также провел первую игру, соответственно, получил свою справедливую порцию. Он провел две игры по-бойцовски, у меня к нему сейчас вопросов нет, но тем не менее, внимание, я понимаю, ему уделять надо, раз он подвержен таким сторонам, как вот «Звездности» так В прошлом сезоне мы завоевали бонусные награды. Николаю, кстати, не повезло, они играли с чемпионом, с призером «Среднего», с призером «Бронзера». Дай Бог, чтобы они не попали в но мне интересно, какие теперь перед вами стоят цели? То есть, две бронзы у вас уже есть под вашим руководством. Какие цели стоят с командой? Выше или хотя бы удержаться на этом месте? Что тоже будет очень сложно. Знаете, это еще один тяжелый вопрос, который стоит перед командой. Вот вы же неспроста задаете этот вопрос. Я же понимаю, что вы ждете ответа, что команда Фера должна делать шаг вперед. Правильно? Я правильно понимаю? Там впереди очень тяжело. Тяжело, безусловно. Вот. и многие болельщики специалисты я думаю тоже где-то ну, готовы такое сказать что вот надо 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 и это ну, повышает ответственность каждого действия, это повышает все а ну, так сказать стартовые вот предсезонные расклады они все равно остались прежними они не изменились мы не можем себе позволить ну, там, 8 9 игрока того уровня которого хотелось бы но ну, такая возможность есть у ряда команд. У нас ее нет, как и у ряда других команд тоже. Вот. Поэтому, ну, прежде всего, это сыграть как можно удачнее в той группе команд, которая имеет такие же условия, как и Вот давайте я вот так отвечу. Вот такие задачи стоят. Спасибо вам. lost loss of your team. Um, we were we stuck to the game plan for most of the game, and then we, we had like a, a bad mental lapse. You know, we we was unfocused in the fourth quarter, for like a minute or two, and, and that was really the difference in the game. You know, our focus was on uh, get back in transition. You know, make sure they take tough shots. You know, and, and try our best. You know, rebound the ball. You know. Мишель обещает, что наверное в четвертой четверти не было особой концентрации среди игроков, по скорости немного отступали, нужно было лучше играть при подборах, также в концовке более жестче играть в защите. Без вопрос. Спасибо. Он это молодец. Абрис, ну, больше вопрос о что центрового у нас нет. Кушнеров, к сожалению, не тянет, он очень ёбаный, молодой. Но, хотя вы меняли, конечно, там, Чубакова, Козлова. Ребята иногда показывали неплохую игру, но в борьбе с этими мощными центровыми не было. Но. Ну, я не скажу, что они мощные центровые. Они тоже такие... Power Forward, они больше играют, играют и этот Вернер, и Глин играет из... Я вопрос не задал. Да. А что с Рубутисом? Он же в первый раз 15 очков взял с Азам Машем. Вроде бы, как бы, любимый, что он вписался в команду. А тут узнаем, что тренерский штаб посчитал, что он уже нашей команде не подходит. Ну, Но явно, что он лучше Кюшнерова, да? Ну, да, ну, я думаю, что да, но не такого уровня, который бы нам помог там бороться за плей потому что немножко не хватает роста, но проигрывать просто 2-5 это не тот рост, нам нужен немножко. Или хотя бы он должен быть очень сильный и очень хорошо играть с темой. Где сейчас такого найти? Очень, очень. Ну, ищем, ищем. М много вариантов нет, но ищем, потому что он больше играет, если вопрос про это, в Гутас он больше играет от передач. Ты передач, которые он получает, тот он забивает. А в принципе он сам ничего... Подбор? подбор. Из-за роста. Просто нет этого прыжка, нет мощи. Просто он парень хороший, отрабатывает все свои эпизоды, но не хватает там мастерства и не хватает вот роста, что он не хватило. И самое главное, что мы проигрываем подбор. А подбор у него был сколько там? Первая игра три, вторая, кажется, две-два подбора, или четыре, кажется. Так что сегодня вот Мичел поработал 10 подборов. Первая игра, где у нас один игрок, небольшой игрок, вообще игрок за Выбирает 10 минут. Так что будем искать большого. Варианты есть, пока не хочу спешить. И надо опытного, чтобы он помог нам играть То сегодня в второй половине особенно было заметно, что команда во время того, как у нее есть возможность перейти в быстрый прорыв, останавливала атаку. И это ваша тренерская установка, разыгрывать доверно. Да, ну, это там парни должны, там уже должны видеть, как, как или есть, я говорил, если есть стопроцентная ситуация на так, вы должны идти на быстрый прорыв, и забивать очки, но они так посчитали, что можно притормозить, потому что наша задача сегодня была э, тормозить быстрый прорыв А как тормозить, как это происходит, потому что э, мы играем медленнее в защите, уже начинаем играть на нападении начинаем играть от, типа в защите. Не даем им уйти на быстрый прыг. перед этим они играли с грибас с там они там просто перебегали. Наша задача была остановить. Я думаю, думаю мы свою задачу выполнили, потом, потому, что эта команда играет по английскому Open court, открытый баскетбол. И очень много забивает, очень много из игры бьют. И наша задача была остановить их не игру. Но удалось, но не удалось выиграть. Ну, с посматривается тенденция, хотя мы играли с первыми тремя командами прошлого сезона, что первую половину мы играем очень хорошо. Даже там ведем и с Азовмашем били, и с Донецком неплохо играли. А потом вторая половина постепенно, постепенно и нас передавливает. Видимо, то ли физические кондиции наших игроков, то ли может быть что-то в моральной области лежит. Как вы думаете, как главное? Я думаю, проблема в том же самом центровом, потому что много энергии оставляют маленькие игроки на периметре, очень много. И в защите, и в нападении. Конечно, они уже устают во второй половине, и получается то, что он, в принципе, у нас некому, некому там дать, дать кольцам. Если там на скидочке там, Игорь, там, Саша, там, Кушниров дали то когда если забил, мы должны радоваться. В принципе, они не, не улегчает нашу, наших, не помогает, в принципе, играть в защите. Но в защите еще да, но в нападении мы тратим много энергии на перемене, потому что нет просто игрока под кольцом. Я уверенно ты знаешь, что дашь, там будет или фол, или там будет хорошая скидка партнерам, или будет два очка. Такого пока у нас нет, но с каким составом пока есть, вот и боремся. Пробуем выигрывать, ну, выиграть, но трудно. Почему заявки сегодня не в прошлом деле? В прошлом деле заболел за а Вы уже видели игры Черкасских МАФ? может? Нет, мы концентрируемся. На эту игру у нас сейчас будет сколько у нас получается? Пять, да, в субботу, нет, в пятницу. Не будет, пятница, нет. пятница, пять дней, вот будем концентрироваться, готовиться против этой команды. Отдохнем, потому что это уже третья игра за неделю, тоже усталость какая-то скопилась, еще дальний, дальний переезд из Донецка, так что, ну я. Мне понравилось, парни боролись, плюс-минус мы -минус свой план выполнили, но не выиграли. И мы, я считаю, на второй половине мы проиграли игру за 45 секунд, когда, они, когда Чумаков занес сверху, минус 2. И потом просто уничтожил пробежка, они забили и не остановили быстрый прорыв с фолом, где они забили тройник, минус 9. И догнать еще вариант был, но слишком много энергии стали. Если не было этого их рывка, я не знаю, как бы эта игра закончилась. Так что это тоже в дисциплине. Там парни виноваты, что они остановили быстрый прорыв, то, что любят играть за хорошие. А вы знаете, Николай всегда славился о пробитием идеальным штрафных бросков. Вот сейчас что-то наши игроки со штрафных то ли в основном по одному забрасывают. Может быть, вам надо акцентировать внимание, в том числе на это, на тренировках? Ну, штрафные там больше Психология работает. Ладно, она в принципе, майо всегда забивает. Но это первый раз, я вижу, что он два 0 я думаю, усталость тоже. Сказывается. Но Игорь Шумаков в этом году, вот он, он у нас лидер по штрафным броскам. Мажет все подряд. Это, я думаю, это больше психологическое потому что я сам играл в если первый мажешь, второй, ты уже начинаешь думать, может что-то там менять, может не менять, и все, бросок уже тебе пропал. Больше это психология, потому что на тренировке они всегда там забивают 10, после тренировки у нас задание каждому забить 10 штрафных подряд, они все свободно. Ладно, это молодые два игрока, может, цикалюки, кушнировки, все, все с первого еще раза забивают 10 квадратных, что это больше психология, чем... И усталость, или может все новые мечи, и они вот скользкий очень, если так. по мир, там, такие, не, не, очень нравятся игрокам эти мячи. Вы впервые играли при такой поддержке зала. Что ощутили? тебе? очень приятно играть, очень приятно. И я говорил перед этим, шестой, шестой игрок у нас здесь. Мы привыкли видеть другого Ривзина. Ну, что вы можете сказать об игре этого баскетболиста? Баскетболиста. Ну пока минуты, ну, он, ну, он... Пока у ну, него не получается то, что я хотел видеть, от него пока этого нет. Но вот игра и те, которые игра идет, и те, которые могут а какой-то результат, Ладно, там, а я вот, думаю, пока постепенно я еще тоже -то не познакомился, будет, да, 100% с каждым игроком, я думаю, постепенно мы узнаем, я думаю, будут у него специальные задания, которые будет выполнять на Я думаю, больше защиты. Почему склеенный вообще? Ну я не могу всех пускать. У Скляра много таких пока тактических ошибок. Очень много на тренировках. Вчера была тренировка. Я думаю, постепенно, пока он уже будет показывать на тренировках, я всем молодым игрокам сказал. Если когда его вижу уверенность, и что вы на тренировке, что вы боретесь, вы отрабатываете на тренировке, и вы понимаете тактику, что у вас, от вас хотят, вы будете на меня играть. Если у вас пробелы там, в каждой, второй атаке и в защите и в нападении, это уже ваша проблема. Решайте свои проблемы, думайте, спрашивайте, как, как, себя довести до такой кондиции тактической и физической, чтобы вы смогли играть. Как вы оцениваете игру нашего центрового, нашего Николаевского, Александр Кушенолёв. Со стороны казалось, что он немножечко, конечно, он был растерянный. Ну, первый такой, ну, 14 минут, когда он играл 14 минут. я 13. думаю... Посмотрите, шанс, шанс. Да, но это его шанс, и если он этот 14, самый, шанс 14, 14, 14. возьмет, я думаю, он может играть. У него наглости намного больше, чем у Чемакова. Просто молодой, 20 лет, ну, спешу, хотели, чтобы он сразу, но он Тренировка, в принципе, он самый лучший, который играет спиной к кольцу, техничный и все такое, но играет это другой, там, 5 на 5, и труднее, он, он не может вовремя дать там, передачи, там, опыт, это сказывается, но если он все время, у вот, Чумаков и Кушнеров, они будут много играть, конечно, через 2-3 года они будут хорошие украинские игроки, может, даже попадут, я им сказал, задание у вас попасть в сборную Украины, и вот, ставьте эту цель, здесь дают вам играть, и дальше вот эта цель туда уже. Если вы ну, сможете, у вас есть все шансы. Потому что 2-8, 2-10, роста 10 еще. Они, в принципе, оба тяжелые форварды, не центровые даже. Так что Игорь Чумаков лучше чувствует себя опять четвертым номером. И Саша тоже четвертым. Так что у них все впереди еще. Только, ну, хочется выиграть тоже. Смогут им тоже. Спасибо. Все, спасибо. спасибо.